Всем привет, к нам приехал в гости Ваня. Откуда ты приехал? Палм-Бич, West Palm Beach. Приехал в Орландо для того, чтобы... попробовать сыграть в теннис большой. Да, изначально... Никогда не играл, даже ракетки в руках не держал. Изначально предлагал пойти выпить пиво, покурить, да, но я говорю, какой курить, какой пить пиво, надо заниматься спортом. Потому впервые в жизни Ваня будет играть сейчас в теннис. Ты умеешь играть? Нет, я только не играю. То есть будешь тоже впервые играть? Я буду достойным оппонентом Ивана. О, видишь, тут главное попасть в этот, цель. Новичкам везет. Да, новичкам, ну, дурачкам тоже. Так отбил. Слава Сергеевич, комментарий перед подачей. У нас турнир Орландо. Все новички. В принципе, я тоже там играл где-то раз 20, наверное, здесь на корте туда ходил. А так, конечно, мы тренируемся. Но главное, что бегаешь, не куришь, не пьешь. Вот видишь, ты побегал, уже что-то третий пот скатывается. Да-да-да. Вот так вот надо. Не курите, не пухайте, занимайтесь спортом. В джинсах вообще, спортивная одежда. Реально не планировали играть так, просто спонтанно получилось. Забрал ракетки, пошли, побегали. Ну, вот реально, спорт хороший. Забил. Вообще, красава. Так низко над сеткой пустил.
играем почти час. Ваня настолько устал, что уже ходить не может. Ну это лучше, чем курить и пить, да? Бутылка пива сколько стоит в покупке? Долларов 5-6, а здесь час 4 доллара. Приглашали Виталина, чтобы сыграть в теннис, но он сказал, что нет, сегодня бухает. Не-не-не, он сказал, что испугался. Да непонятно, то ли бухает, то ли... Не-не, говорит, испугался, я не буду с вами играть, с вами как играешь, что я всегда проигрываю, говорит. Он же нам теперь денег торчит за прошлую игру, ты же знаешь? Мы же на деньги играли, да? Да. Так что, Виталик, с тебя 20 долларов. Мне. Ты не слый долг. Ты не слый долг. Давай, я будем. Ну что, понравилось играть? Да, да, очень. Очень классно. Супер. Правда, с меня игрок не очень. Да нормально. Тут главное отбивать и бегать. Да. И бросайте курить. Это зло. И не толстейте. Сказал жирный. Не ешьте на ночь. Угу.